Чернобыльская трагедия ⁇ это печальный урок для человечества. Самая грандиозная техногенная катастрофа произошла 26 апреля 1986 года на четвертом блоке Чернобыльской атомной электростанции в небольшом городке Спутнике под названием Припять. Немыслимое количество смертельно опасных радиоактивных веществ оказалось в воздухе. В некоторых местах уровень радиационного загрязнения в тысячи раз превысил стандартный фон радиации. Стало понятно, что после взрыва здесь будет другой мир. Земля, где нельзя сеять. Реки, в которых нельзя купаться и ловить рыбу. И дома, в которых нельзя жить. Разрушение носило взрывной характер. Реактор был полностью разрушен. И в окружающую среду было выброшено большое количество радиоактивных веществ. Авария расценивается как крупнейшая в своем роде за всю историю атомной энергетики. Как по предполагаемому количеству погибших и пострадавших от ее последствий людей, так и по экономическому ущербу. 31 человек погиб в течение первых трех месяцев после аварии. Отдаленные последствия облучения, выявленные за последующие 15 лет, стали причиной гибели от 60 до 80 человек. 134 человека перенесли лучевую болезнь той или иной степени тяжести. Более 115 тысяч человек из 30-километровой зоны были эвакуированы. Для ликвидации последствий были мобилизированы значительные ресурсы. Более 600 тысяч человек участвовали в ликвидации последствий аварии. С момента аварии прошло уже 26 лет. И в этот день в районе Аллеи Славы прошел памятный митинг. Собрали все около памятника погибшим ликвидаторам, который был установлен в прошлом году. Сегодня мы собрались возле мемориала памяти героям чернобыльцев, который был установлен ровно год назад, в канун 25-х годовщины аварии на Чернобыльской АЭС. Благодаря этому на территории Вольнянского района, да, и гостей Вольнянская то есть Запорожская область, уж такого памятника нигде нету. Ветераны, чернобыльцы, участники ликвидации аварии могут прийти, встретиться, пообсуждать, повспоминать, что было, что происходило. В 1986 году произошла трагедия мирового масштаба, авария на Чернобыльской атомной станции. Много времен прошло с тех пор, однако памяти всегда остаются те ребята, которые были первыми, первыми шагнули до смерти, которые собой защитили мир от атомного яда. Ребята, те, которые, с которыми я в том числе учился в учебных заведениях, это работники пожарной охраны. Мертва зона. Сегодня такие слова гирким болем відлунюються у наших сердцах. Зарастают деревами, кущами, травою опромінені села. Вони порожні. Мертві. Поступово руйнуються хати. Разом із ними руйнуються, зникають неповторні цінності поліської давнини. Про жахливу подію важко згадувати. Страх проймає душу при згадці про мільйони загиблих людей, молодих, які помирають повільно, але в тяжких муках. 26 років тому. Страшенна трагедія сколихнула не тільки матінку Україну, а весь світ. Мирний атом, який слугував народу, вирвався, на жаль, з людських рук. Величезна трагедія, чарівні міста, села залишилися без людей. І коли людина, підвержена своїй гордині, хоче заглянути, подивитися, що ж буде далі, вона губить свою віру, губить знання, що не все їй дозволено і не все безнаказано. І тоді стається тяжке лихо. Липа, яке стосується не тільки однієї людини, а країн цілої країни і цілого світу. Так осталось и 26 років в том. Я хочу сегодня выразить искренние слова благодарности участникам ликвидаторам Чернобыльской аварии. Пожелать им крепкого здоровья, потому как на сегодняшний день это, пожалуй, самое большое достояние и самое лучшее пожелание, которое может прозвучать в их Безборонно гасають вовки, на черендери, Заблоковану зону обходить здаля навіть дощ, лиш тутешні зазули, що звуться лічильники, гера.